Всем привет! Сегодня хочу вам рассказать про вот такое вот средство от кашля Стоп-Тусин Фито. Покупала я его для своего 5-летнего сына. И это отхаркивающее средство. Показания для применения в составе комплексной терапии острых и хронических воспалительных заболеваний дыхательных путей, сопровождающихся кашлем с трудноотделяемой мокротой, трахеит, бронхит, трахеобронхит. Противопоказаниями является возраст до 1 года, повышенная чувствительность к компонентам препарата. Также у пациентов с известной непереносимостью меда и продуктов пчеловодства, повышенная чувствительность к растениям семейства яснотковых, хроническая сердечная недостаточность, заболевания печени, почек, врожденная непереносимость фруктозы, глюкозно-галактозная малеабсорбция, дефицит сахарозы из-за мальта, беременность, период грудного вскармливания. И с осторожностью надо тем, у кого есть алкоголизм, эпилепсия, черепно-мозговая травма, заболевания головного мозга, печени, сахарный диабет, детский возраст до 4 лет и детям с 1 до 4 лет только по рекомендации врача принимать. Вот способ применения прост, то есть определенное количество чайных ложек в день, то есть для каждого возраста тут своя дозировка есть. Побочные действия из аллергических реакций: диспноя, кожная сыпь, крапивница, отек лица, полости рта или горла, отек квинка. И со стороны пищеварительной системы спазмы, тошнота и рвота. Передозировки, сведений о передозировках не было. Взаимодействие с другими лекарственными средствами. Подобные вообще все отхаркивающие средства ни в коем случае нельзя принимать с противокашлевыми. В общем, противокашлевые и отхаркивающие средства вместе нельзя принимать, потому что это, наоборот, будет затруднять откашливание разжиженной мокроты. Вот. Что еще? Влияние на способность управлять транспортными средствами. Написано, что отсутствуют данные, и из-за содержания алкоголя препарат может негативно влиять на способность осуществлять подобную деятельность. Вот так вот выглядит сам сиропчик. Сейчас покажу. Есть тут мерный стакан. Сам сироп вот такой вот коричневый, на вкус очень приятный. Цену точно уже не помню, но подпишу. Что же касается эффекта, если честно, я его особо не увидела. У меня сын не так сильно кашляет, но вот он пытается отхаркнуться, и у него эта мокрота, она не выходит. То есть он кашляет и не может отхаркнуться. Если честно, мы пробовали немного средств, но вот Гиделикс, я, кстати, вспомнила название, Гербион, Гиделикс пили. Мне больше всего нравится Гиделикс. Стодаль мы тоже пили, но он тоже эффективный, но очень долго достигается вот этот эффект. Именно вот Гиделикс, на мой взгляд, лучше. И это же средство от кашля мне не совсем понравилось, потому что, к сожалению, вот мы уже половину тут выпили, а эффекта особо нету. При этом у ребенка нету температуры, то есть я уж надеюсь, что это не осложнение. Педиатр наш пока в отпуске, поэтому не можем пока сходить. Да и записи к другим тоже педиатрам пока нету. Вот, поэтому лечимся сами дома. Если честно, это, на мой взгляд, не самое лучшее средство от кашля. Все люди индивидуальные. Как-то нам не очень подошло это средство. Всем большое спасибо за внимание. До свидания. Не болейте.